Дикая, ты меня не приручил, даже не сделал попытки. Оставил дикой антилопой прыгать по жизненным скалам, убегая от трудностей. Бить золотым копытцем и высекать искры, и иногда кое-что еще. Оставил дикой волчице, ищущей пары, чтобы выть по ночам на луну, а по утрам для души исследовать друг за другом след в след. Оставил диким аистом и даже не предоставил крыши, чтобы свить гнездо и хотя бы своим видом напоминать о приручении и о доме. Так чего же ты удивляешься моему дикому нраву? Дикой.